Kia Sportage 2 литра. Знаете почему? Поршня все в задирах. И моментально так. О, смотрите, что. И задиры сплошные. А вот из-за того, что здесь вот, в этом месте, вот в этом, здесь вот, в масляном канале, здесь вот, должны стоять лейки, которые должны поливать на шатун. Поэтому шатуны все черные, в нагаре и без масла. И там гильза не смазывается, и поэтому такие задиры.